Расскажи мне, пожалуйста, как твоя жена тренировалась. Так, по-настоящему расскажи. Без жалости. Завтра будет лучше. Уже лучше, но еще очень плохо, да? Сегодня ветер, корт кривой. И ветер, и корт кривой. И еще что? Еще какие? Здесь второй тренер. Игорь. Молодец. 2 года перерыва. Нормально. Ты что, волокушить не умеешь? Я чуть не сорвать. Сорвала. А стойте, по-моему, ванны неправильно тут установлены. Ванны поверху. Да? Закапывают. Поверху. Она даже, наверное, в уровень, да? Да, так оно специальная машина должна быть. А ванны закапывают вручную, наверное. А ты хоть трошки потренировался? В краю, где спорят волны и ветра, живут немногословные мужчины. Я тебя спрашиваю, ты да, нет. Можешь не утруждаться, да нет, а махать головой. Два с половиной удара. И полудара бонусом. Ну резаный это с дуру. Я не сильно удовольствие получил из этого кривого корта. Да? Да. А в теннис еще удовольствие надо получить? Да. Я думала, надо бегать как ненормальный. Мы сейчас немножко адаптируемся и это. Наверное, вторую тренировку будем делать, хорошо? Мы это потом скажем. Ага. Мы на берегу моря. До свидания. До свидания. До свидания. Тебя шатает. Я сегодня была разбалансирована, развал схождения. Мозг до ног, импульсы не доходили до ног. Да? Они были, конечно, так, золотекущие. Угу. И сейчас такое состояние паузы, я вообще не понимаю. Наступил отдых, просто наступил отдых. Вчера мы еще были в низкой стойке старта. А сегодня? Не, вчера, когда играли, мы еще были в стойке. Хорошо, мне хотелось удовольствие получать. Через пару дней будет. А лучше. Удовольствие получать надо технику знать. А технику знать надо тренироваться.
Сколько надо тренироваться вообще в неделю? Два раза в день. Да. А я тренируюсь раз в год. Ну, тренировкой назвать сложно. Для мене важно не то, як я граю, хоча хотілося б. Для мене важно совместне дійство, що я з мужем. Щось розсуждаю, падаю. Да, просто сьогодні у нас включився режим відпочинку. Ще позавчора-вчора ми були. Лиш позавчора, де ж ти була? Скільки днів потеряна? Їх вернуть нельзя. Их вернуть нельзя, падала листва, и метель мела. Пою я лучше, я согласна. Все, пока. Пока.